Всем привет! Сегодня мы поговорим о еще очередной партии часов, которые к нам приехали. Визуально очень похоже на Apple Watch, да? Вот эти вот, например, это вариант именно детских часов. Вот давайте, наверное, с них и начнем. Вот очень интересный, кстати, детский вариант часов, который мы тоже когда-то искали, потому что в этих часах можно отдельно вставлять сим-карту. Здесь специальная такая штучка идет в комплекте, которая закрывается, даже отвертку положили, чтобы завинтить можно и так далее. Вот очень качественно сделаны и достаточное меню, очень удобное, кстати, меню, понятное меню, потому что иногда с переводами бывают какие-то вопросы. Здесь же всем по-другому. Здесь плюс камера есть на фронте, то есть можно фотографировать, видео вызов делать, хранить контакты. Можно также скачать приложение на телефон, подключить самые часы к телефону, но они также функционируют без телефона за счет того, что есть здесь сим-карта. Есть отдельный шагомер, вот только надо настраивать его через приложение. Ну, соответственно, варианты цифербладов и так далее. Очень хороший, качественный вариант детских именно часов. Это что касается вот таких смотров. Теперь поговорим об этих. Эти часы очень похожи. Вот, мы тоже бы их отнесли к разряду детских. Помните, мы разбирали с вами подобные часы, похожие именно на Apple Watch серии 7, 8. Вот здесь же называется тут P8, здесь High Watch 6. Функционалы они очень похожи. Вот, что касается именно самому меню, вот именно в этих часах, оно тоже похоже на, так как сделано Тейпло, вот здесь стандартные функции, уже можно так и назвать стандартные функции, потому что здесь есть медицинский этот, датчик, он также замеряет пульс, сердцебиение, также можно с помощью этих часов, скачав приложение на смартфон, управлять фотоаппаратом, музыкой, и есть много режимов, для спорта, если вы занимаетесь и так далее. Но вот, тоже же меняется циферблат. Вот, ну и есть различные тонкие настройки, которые больше, конечно, делаются именно через само приложение. Что касается этих часов, значит, здесь, конечно, меню немножечко не настолько удобно, как вот, показал пример нам Apple. Вот, но тоже есть свои, скажем, преимущества. Вот именно в таком варианте. Здесь тоже можно в них скачать приложение на телефон вот, через QR-код, тоже управлять этими часами. Есть тоже различные настройки, тоже есть медицинский датчик. Вот замерять. Давление, пульс, уровень кислорода и так далее. То есть, по большому счету, эти часы от этих отличаются только меню, потому что по всем остальном они достаточно идентичны. Конечно, здесь по сравнению с тем, о, сели. Вот, кстати, хотим предупредить, что все гаджеты, которые будете приобретать изначально, надо сразу же заряжать, потому что чаще всего не разряжены, и можно, может показаться, что он не работает. На самом деле надо просто зарядить. Вот, вернусь. Что еще урезано, видите, здесь у них всего лишь одна кнопка управления. Вот здесь колесико, здесь есть колесико, но она одна, да. Вот вы знаете, что в таких смарт-часах еще есть вот вторая кнопка. Вот мы седьмую, восьмую версию разбирали и видели это. Вот, поэтому мы отнесли их именно к детскому варианту. По цене они очень доступны, ну и ребенок будет доволен благодаря таким часам. Так, это что касается вот таких вот часов спортивных, многофункциональных, похожих на Apple Watch.